ни одна игрушка не идет. А у тебя? А у меня все плохие игры. Эх, вот бы купить новый iPhone. Ничего, почти насобирали. Еще немного осталось. Ну что, пошли? Пошли. О, квадроцикл! Вот и накопили на айфоны. Как говорится, гражданин-водитель, предъявите документы. Что вы говорите? Как говорится, пожалуйста. Плохие менты. А тут у вас что? Откройте. Пожалуйста. Ничего тут особо и нету. Пожалуйста. Я не вижу! Я не вижу! Я не вижу! Ну, здесь вроде все хорошо. А теперь, как говорится, откройте багажник. Пожалуйста. А это у вас что? Это? Я сроду таких газет не читал. Оружие! Оружие! Руки на багажник! Whoa! Хранение и перевозка оружия – это серьезная статья. Держи его на прицеле. А ты обыщи его. Окей. Это изымаем. Поскольку штрафы плачут, как говорится, можете ехать. Оставь ему пару бумажек на бензин. Положим наши деньги, по-моему, у нас их уже много. Ты деньги перекладывал? Нет. Болван, он у нас деньги спер, а ты ему еще дал. Вот иди, отрабатывай.